Ребят, ну все как обычно. Рассказываю вам здесь, показываю. Вот она, красотка. А камера выключена. Уже тут целую триаду вам рассказала. С вами открыли вместе при помощи ножниц этот кулек. Раздеребанили. Чуть не обрезали этот верхний лист, но ничего. В общем, вот такой сеянец. Вот такая красотка пришла. Наконец-то. Написано Snake. Вот ее код. Такая красота. Девчонки, ну такая мелюзга. У кого есть змеиная кожа, расскажите из 1,7, как быстро она выросла. Я не знаю. В общем, смотрите, надо тоже потихонечку подпаивать. Спасибо, ребята, за советы. Писали, что вы делаете как? Не капаете там водичку, а брызгаете. Брызгаете, можно снизу. В общем, я подпаивала с этого заказа, с этого завоза. Сейчас, девчонки, уберу тут лишнее. Вот это, наконец-то, да, вот пришла моя кожа. Вместе с ней я заказывала... Попугай, конечно, не заказывался. Пошел бонусом. Ну, вот так получилось. Девочки, я не платила за, получается, за попугая. Ну, в общем, по цене 2, по цене 1. Только я заплатила за доставку новой почты. Все. Ну, вот так вот. Оля так решила. Раз уже попутала, ну... Спасибо большое, конечно. Но я бы заплатила, потому что я очень хотела, но не по моей вине произошла такая подмена произошла. Так случайно вышло. В общем, смотрите, вместе с ними пришел Сога Лоренс. Красавчик. Отпоила девчонки. Ничего еще не распушивала. Они у меня вот еще так и стоят. Только я по 2 стаканчика поставила, чтобы они не кувыркались. Потому что, вот видите, и бабочка с ними еще была. Получается, заказывала 3 орхидеи, получилось 4. Ну, попугайчик вот. Попугайчик. Мой как раз-таки начал болеть. И вот, видите, как получилось. Провидение. Провидение решило сделать так, что раз болеет попугайчик, нате попугайчика азиатского. Ну, вот так, девчонки. Вот такое в жизни бывает. Спасибо, Оля, большое. Значит, это не зря произошла... Мне даже муж говорит, значит, этот казус произошел совершенно, Аня, не зря. Значит, у тебя должен быть попугай. Ну, это удивительные вещи происходят. А это бабочка. То есть, сука, Анна. Она очень симпатична. Девочки, это моя первая вообще бабочка. У меня никогда их не было. Тоже не распушивала, немножко дала водички. И поместила в такой стаканчик, чтобы у нее вот так листики держались. Ну, Тургор вернулся, все нормально, она хорошенькая. Оля говорила мне, не переживай, все вернется, все будет хорошо. Сейчас вот повытираю листики новоприбывшим козявкам, вот этой козявке. И тоже дам водички. Вы мне говорили брызгать, что так тоже хорошо они оживают, если их с пульверизатора брызгать. Ну, попробую так. Короче, девчонки, такая красота. Тут еще у меня стоят в детском саду 2 биглипчика, которые я вам показывала. Вот они, вот у них уже я распушила мох, видите, и посадила их. Вот, смотрите, корешок начал рост. Нравится им мох. Сделала паяльником вот такие дырочки. И добавила немножко своего мха. Посадила. Это вот 2 биглипа у меня. И вот точно так же со вторым сделала. Вот я точно так хочу сделать вот с этими малявками, когда они немножечко адаптируются. Так, а тут корешки пошли уже. А ну-ка, а ну-ка. Да, вот, смотрите. Вот корешок. Листик немножечко там желтит, фласочный. Ну, потом он отпадет сам. Это шоколад. Такой, знаете, красивые биглипы. Кто не видел, посмотрите. Их привоз, их вхождение в наш дом. Так, ну это там стоит королева, как она, Golden Queen. Вот она уже, но она уже давненько приехала, тоже от Оли. Она уже, смотрите, растит новый листик. Девочки чумазые, потому что от клеща их обрабатывала. Но ничего, потом попозже повытираю, еще не время. Ну она тут вообще... Смотрите, сколько корней растет. Тоже я распушила, она была в 1,7. Это не ее стаканчик. Это знаете, чей стаканчик? Сейчас покажу. Это стаканчик, вместе с ней приехал Rainbow. Он был 2,5.
Но мне показалось, что ну очень ему мало места. У него тут такой корневой рост сумасшедший. Посмотрите. И я, получается, его в такой вот... сколько здесь? 300 миллилитров. Тоже вон дырочки. Ох ты! Корень вышел, я не видела. Он в стакане стоит. Видите, как он спрытно растет? Скоро, наверное, будем переезжать в другой объем. Не, ну пускай потеснятся корешки. Но листьев пока он не растит. Он только занят корнями, видите, сверху. Вот я от него, по-моему, взяла вот этот стаканчик 2,5, потому что он был... он был 2,5, вот он такой крупный, видите? Вот 2,5 крупный по сравнению с 1,7. 1,7 вообще малышня. И вместе с ним приехали, они втроем приехали. И вместе с ним приехал еще вот этот красавчик, фаленопсис. Это Spitfire, Spitfire, вспыльчивость. Она у меня цветет, она уже была с цветоносиком, тоже корешки растет. Вот тоже я ее сейчас, девчонки, подождите. Я ее тоже пересадила вот в такой же точно стакан, распушила мох. По-моему, даже не добавляла, тут моего мха нету. Ее же мох распушила. И вот видите, и вот так она цветет уже, радует. Такая прелесть, вообще малявка, но она замечательная. Аромат очень тонкий такой, еле, ну, уловимый, но не едва уловимый. Тоже вон корни делают виток на дне. Дырки я понаделала. Взяла у мужа паяльник и наделала дырок. Но у нее был цветонос. Это ее цветонос от садовника. Она у меня только нарастила. Он был еще без бутончиков. Он только был проклюнутый, по-моему. Да. И бутончики, она вот эти 5 бутончиков у меня нарастила. Я вам ее показывала. И она такой восковичок. И очень долго держит цветы уже. Так что вот они втроем приехали. И я позаимствовала этот стаканчик. А куда же я делаю еще один? 2,5. Должно быть 2. Надо искать, потому что можно было кого-то из этих малявок перевалить потом, распушить мох и в такой же точно. Где-то ж он должен быть. Перевалить в 2,5. Удобно очень, девчонки. Вот такие промежуточные посадки. Боже, они такие у меня все чумазые стоят. В общем, вот мой детский сад на этой полочке, на полочке под подсветкой. Сейчас мы это дело обработаем. Наш снэк. И пусть вместе с подружками осваивается в наших температурных и, так сказать, в наших условиях с нашей влажностью, с нашей температурой, конкретно в моих условиях, в условиях моей квартиры. Потому что, девчонки, очень много зависит от того, какие у вас условия. Видите, не стоит. Вот я говорю, интересно, эти саженцы, они прям у них мох так забит, прям вот забит мох. Эти корни там, не знаю, мне кажется, когда вот чуть-чуть вот так распушиваешь, оно как-то, корни начинают расти охотнее, как-то они вот, да, видите, вот смотрите, вот уже корешок пошел, вот, только распушила, уже корешок пошел. Вот все-таки, когда они вот так забиты, прям, я не знаю, чего они так трамбуют, ну, вот так вот. Потом они его берут, вытаскивают, обворачивают еще слоем мха. Я смотрела видео с этих, как они вот этот процесс этот происходит. Было очень интересно. И вот взяли, вытащили, фух, еще один слой мха в 2,5 засунули. Потом 2,5 вытянули, опять. И такие вот, как ярусы из мха наматывают. Вообще, девчонки, вот такие наши дела в нашем детском саду. Так что этот детский сад уже подрос. И этот тоже здесь подрастает. Тоже уже хорошие розетки. Хочу дождаться цветения этой радуги. Это что же биглип? Да, это биглип. Интересно посмотреть. Он такой, там был более яркий, но он закончился быстро. Ну, мне предложили другой сеянец. И очень надеюсь, что это он. Потому что, знаете, как даже продавец может не знать, что у вас расцветет. Поэтому вот такие дела. Все, друзья мои. Вот такой приезд. Наконец-то моей красотки. Спасибо большое продавцу. И, ребята, будем растить листики и корешки. Всех обнимаю.
Всем всего самого-самого наилучшего. До встречи на моем канале. Пока-пока. Ну и вот такую вам красотку. Еще раз покажу. Девочки, она пластмассовая. Такая обалденная. Девчонки, в общем, пациента подпоила немножко. Налила вниз водички. Помыла листики зеленым мылом. И знаете что? Я начала рассматривать. Девочки, посмотрите на форму листа. Ну реально змея. Особенно вот этот. Кобра. Я не знаю, может у меня уже эти, знаете, кажется. Но посмотрите. Он такой заостренный. Я не знаю. Ну вот, например, Лоуренс, он, да, такой кругленький. Попугай тоже. Бигрипчики с закругленными краями. Ну, а это прям, смотрите, такой острый кончик, заостренный. Не знаю, может, это мое какое-то такое видение. Я так ее долго ждала, что у меня уже все кажется. В общем, все, девочки. Сейчас поставлю здесь на полочку и будет под освещением стоять. Наращивать корешки и вершки.